Назовите себя, пожалуйста. Листячук Игорь Александрович. Что там сегодня произошло в Житомире, Что за бойня была? Ну, это возле кинотеатра, бывший кинотеатр Первомайский. Сейчас да. Это, да, помещение, которое купил, купила с ограниченной ответственностью CityBuild.com Можно чуть громче? У ИПСТ был такой институт. Так. Вот. Но я сегодня пришел как от CityBuild.com Вы по должности представляете? Ну, по должности я представляю представитель CityBuild.com так. Так, Моя задача заключалась в том, что сообщить, там много помещений, которые арендуют арендаторы, так. сообщить арендаторам, что поменялся собственник, показать, каждому отдать и извещение из реестра о переходе права собственности. Вот. и э, э, лист, ну по, -по, по русски, это письмо извещение о том, да. что в связи с сменой собственника предлагаем перезаключить договор аренды. Э, кто не желает перезаключить договор аренды, тот просто, ну, должен там, судя освободить, по синяку, что... на вашей шее. Да, меня, у вас это, видимо, да, не да очень меня, меня встретила э, группа поддержки ПСТ, там в составе сначала двух человек, э, два таких Адамовича есть, два брата. Вот. Это Брать... они предыдущие владельцы, да? Я не знаю точно, как, кто они и как. Я знаю, что они родные братья председателя ликвидационной комиссии ИПСТ. Ага. Вот. Коваль. Я не знаю, как ее точно да, фами... да, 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 имя. Да. Ну, Александр она получается по отчеству. Вот это ее родные братья. Какие функции они там выполняют? Один из них называется ректором, но ну, ректоров там уже давно нету, потому что лицензию отозвано, по-моему, в 2008 году. Там. Что произошло? Ну пытались меня прогнать оттуда, помешать раздать арендаторам эти листы поведомления. Силу применяли? Ну сначала сначала угрозы, потом начали начали толкать меня, потом порвали тенниску, ну а потом уже, до, скажем так, дошло дело до того, что начали применять физическую силу. Ну в общем-то на физическую силу я не отвечал. Вот, и удалось вырваться, вырвали документы, потом я, удалось мне документы назад у них забрать. И при помощи уже охраны, охрана меня впустила в здание. Я попросил закрыть до приезда милиции, вызвал милицию. Сразу же начали подъезжать какие-то люди. Бандитской вот. внешности, да? Ну, Потому как... что на меня тоже там напали. Я, я знаю, скажешь бандитская, скажут, что они не бандиты. Так что, скажем Само так. Ну, Какие-то люди назвали, начали да? приезжать, да, и тоже требовать открыть и все остальное, что там сделают то-то и то-то с нами, там так-то и так-то. Ну, один выход был просто обращаться в милицию. И уже ждали приезда в милицию. Как только милиция приехала, двери открыли. То есть объяснение милиционера... дал показания, выдали, да. Показания, все, да. Ну, сейчас посмотрю, как будет сложиться здесь, и, скорее всего, еще будут дополнительные показания давать, потому что неадекватная реакция этих двух братиков, честно говоря, я не понимаю, в чем, в чем я нарушал закон или что я не так делал. И При, прийти сообщить арендаторам, что поменялся собственник, и предложить переизучить на аренду. То есть сделка состоялась... Так, для этого да? человека надо бить, я не знаю, для чего. Что у них там... Я не знаю, что у них там. Ну, сделка происходит. состоялась. Она законная купли-продажа. Ну, у меня есть. Мне э, CDB Delcom дал э, документы. Копии документов, договор купли-продажи, акт приема передачи, э, извлечение из госреестра прав собственности. Там еще что-то. Ну и еще какие-то документы. Сейчас вырвали, но ну, сейчас осталось. Э, что по мне там все нормально. Тем более нотариус рядом там, Довянский. Заверил все. Да, да заверил, все да, нормально, все. То есть у меня никаких не было сомнений в том, что законная, собственник да, нормальный, да, да. и вдруг появляются какие-то старые хозяева и начинают меня, скажем так, бить. Это сегодня 100, какое число у нас? 14 августа. 2014, 2014 года. года да. Вы раньше были в субботе Нет, не был в первый, первый раз. Первый раз будете пробовать, <laughs> да? Ну, Лучше бы у... я не пробовал. <laughs> Удачи вам. <laughs> Все, Спасибо. Я не подошел, не говорил со мной, я а? Поздоровал, я Поздоровался, подошел. блядь, я хожу пока здесь, блядь, а? Ну что, вас взять сейчас, блядь, всех плен нахуй, а? Так называемый, взять плен. Ты мог по-нормальному, блядь, подойти, и объяснить ситуацию. Я а? думал, что директор есть. Который... Вот он, вот, да, блядь, директор, где блядь, Да? пусть Слушай, родной мой, а? родной а? мой, а? Родной а? мой. А? я а? тебе говорю, блядь, что с вами еще поступить, блядь, учет, блядь, военного времени, нахуй, а? И я хуй ложил на бульвар на все, выходите сейчас да, этого, не блядь, а? Я выходите я этого журналист. Журналист. Выходите этого вы хотите этого? Забирайте была, вы уже сегодня не пройдете. Оставь одного охранника, чтобы он не охранял. И уезжайте. Иди, не Он не охранял. чем, thank you Ви скажіть, я вийшла на роботування, мене не пускають на роботу. Що тут відбувається? Можете сказати на камеру. Я просто Вийшла на роботу, мене не пускають. Рейдерський захват підприємства. А власники тут не помінялися, випадки? Власники не помінялися. На якому основанні власники помінялись, ніхто не знає. Дані продане, наскільки я знаю. Нас, нас ніхто Законим нічого неприждав. Ми виходимо на роботу, руку, здання закрите. Ми в верхах собі хай розбираються, причому тут нижче працівників. Е, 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 е. Покажи, а за... ну покажи для свою досить. Покажи. Не

пошли, Пошли, пошли. я покажу Иди, удостоверение. Нас, пошли, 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 Будет статья. Да, да, давай статью, давай статью. Жесть, да, я, дай, статья. будет статья. Да, будет статья. Происхождение журналистской деятельности. Ваше посвечение. У вас на присобине монетку посвечение. Это покажи. надо. Да, покажи. покажите мне. Я а тебе покажу. А где ваша машина? Там все, моя машина. Номер запустили. Да нахер мне ваш номер, я, я не не знаю, где вы живете. Там не пишу. Там не фото. Там не Кореспондент, бейджик, або посвідчення. Бейджик не повинен. Виділи А не якась ліва. Я вам представлю. Ви розкажете, ви розкажете. Розкажеш, я до вас. Що заснято? Я до вас. Я до вас? дува? Ви що Я просто путаєтеся? Давайте можемо. Я не дам, я покажу просто. Показуйте. Попрошу вас, будь ласка. Азата да. да? да. свобода. Віктор Копянко схожий. Питання є. Да? Да? Свобода газета. Да. А, а це написано кореспондент чи журналіст. Я власне хочу да. А, Кореспондент? Це да. питання нормально. Напад на журналіста захнято. А там як кочта задача.

да вот потому что таких пидоров душить пи надо, пи сука, нахуй, мразь. Я пытаюсь, это кто, журналист? Не ты, блядь, блядота, я тебе говорю, ты Это журналиста. Значит, напад на журналиста. оно не настоящее. тебе, блядь, не настоящее. нахуй, Оно не настоящее, ребята. Вы сейчас, вы директор охранной да, фирмы, да, да, говорят. Да, да, той да, той да, адреса вашей газеты? Відкриваєте правозахисний центр свобода. В інтернеті знаходите. Скажіть адресу вашої газети. Де ваша газета знаходиться? Як це виникати? Я хочу. Адресу не хочу. Віктор Анатольович, координатор самооборони Штамовської області. Що, що, що? Ви до камери ховалися. От якусь камер ховав. Що? Я на кожній камері, як виганяти. А я вже добре. Ну, ну, коли це я до вас приїжджав, як ну, до журналістів я ховався від камери, я, не, я вас, снимал, памятаю. Не, я вас, я... Памятаю. Я вас пам'ятаю. Я вас пам'ятаю. А ви їдете боком ви тут? Ви а що це я про А то нос, якщо ви сказали, що я проти неї, я продав. Я щось щось

Вистучить кольос, канадуктор, нажеміна тармаза 1 грудня, другого я не говорю про розпрос. Як мамі був дій тодішний журналіст Віктор Котенко, що тут таке було сьогодні вранці? Не треба мене знімати, я не знаю. Що. Ви попали на роботу своєчасно? Так, да, без п'яносто девять мене відкрився магазин. Без проблем, ніхто я не, не перешкоджав. Без п'ятнадцяти Договір оренду у вас. с новыми или со старыми властниками. Мужчина, ну, я не буду вам ничего не Все, дякую. Слушай, у вас несчастные случаи на стройке были? Нет, пока еще ни одного не было. Будет? Добрый день. Ну, я только что со встречи вернулась по Ага. Как оказывается, теперь Хименко привел господина Виноградов, Сережа, тоже решал с вами вопрос. В смысле привел? Куда привел? Привел к вам на фирму, познакомил Сашу твоего, с этим господином Хименко. Ты Йоргич Виноград, заход в стоматологической клинике, ага. который занимается в городе. И это ни для кого не секрет. Ваши охранники уже дают показания. О -о -о. Они уполномыширные официально. Они mm -hmm. а занимались так, левым путем. Мы взглядываем камеру, под украсить банком. Даже где украсить банка. Четыре человека. Да, no. ну, ну, Я что-то а не сюда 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 пускай заезжает. Пускай, это, да. Я вы очень красиво работаете. Так не работает. Угу. Пускай да? заезжает. Поэтому все остальное дальше пускай катается. Угу. Пускай все дают показания. Отлично. Очень плохо поступить. Пускай дают. Вы не скажете, который сейчас? А? Что, фонарел? Тяжело в учебе, легко на работе. Тренируйся вон, на нем. Хорошо. Не жди меня, мама. Хорошего сына, твой сын не такой, как было вчера, меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Вы не скажете, сколько сейчас градусов ниже нуля? Чего, чего? Ты что? Ну я тренируюсь. Придерживайся лучше. На кошках.